Сегодня я хочу разжечь символический костер, где будут начинаться наши встречи, где они будут продолжаться, где будут приходить самые невероятные откровения и возможности, самые значимые решения и способы их воплощения. Ну что ж, поехали. Давайте посмотрим, как это начинается. Итак, маленькое намерение. Я хочу это сделать. И я подготовила небольшие составляющие для того, чтобы оно свершилось. Это сложно было сделать? Нет, не сложно. Главное потом поддерживать вот это. Я сейчас постараюсь это сделать. Это доставляет мне удовольствие. Скажу по секрету. Для этого костра я еще приготовила все, что для меня лишнее. И это лишнее будет подогревать то, что я хочу сделать в будущем. Сейчас это игра, и она мне нравится. И подумайте, что можете сделать вы для того, чтобы зажечь ваше намерение, чтобы поддерживать в нем энергию, чтобы эта энергия разрасталась, начинала обогревать вас изнутри.